Всем привет, на канале Своя Пасека. Вот прививку начал делать для замены маток в августе месяце. И тут слышу, гудит. Выхожу на улицу, а там опять рой прилетел. Пошел до своих, посмотрел, нет, не мои, так мне как бы некому. Нету как бы семей, которые должны пороиться. А тут вот опять прилетел прямо на пасеку при мне. Прикольно. Заходят в ловушку, значит матка в ловушке. Не видно, наверное. Вот так вот сидят. Так что в принципе рои летят до сих пор еще и не маленькие. У кого-то здоровый рой улетел. Всем пока-пока.